благодарна вам, мои любимые папа и мама. Я помню, как нам было очень весело, когда в Египте мы за руку всей семьей бегали от одного тенька к другому. Спасибо папе за бесконечный юмор. Все наши друзья и родственники получали клички. Естественно, они об этом не знали. Я до сих пор смеюсь над историей, как ты увязался за милицией и пошел с ними в чужую квартиру. Мама, как у тебя хватало времени и сил на нас, я не представляю. Ты та, которую я безумно люблю, но в детстве всегда побаивалась. Вдруг не уберешь в своей комнате или белье не погладишь. Ты научила меня женственности. Помнишь, какая я была принцесса в садике в платье, которое ты украшала своими руками? Спасибо за пример быть женственной, ухоженной и красивой. Мои дорогие родители, я вас очень люблю! Дорогие родители, вот и наступил самый важный день моей жизни. Я начинаю свою историю так же, как когда-то вы начинали свою. Именно сегодня я хочу выразить к вам особую благодарность за вашу заботу, терпение и поддержку во всем. Мама, ты вложила в меня самое лучшее – доброту и любовь. Ты всегда понимаешь и поддерживаешь, что бы ни случилось. Даже когда я сильно хулиганил, ты ни на минуту не переставала любить меня. Мы часто вспоминали разные веселые истории из детства. Как я ждал Деда Мороза и уснул. А потом забыл стих и начал танцевать, чтобы получить большой джип. Ты помнишь все самое лучшее из моего детства. Но самое главное, ты подарила мне жизнь и мир. Я очень благодарен тебе за это и очень сильно люблю. Отец, ты научил меня, что значит быть мужчиной. В детстве я хулиганил, но при этом всегда знал, где висит ремень и какие вещи делать плохо и некрасиво. Ты научил меня быть честным и порядочным человеком. У меня было счастливое и насыщенное детство. Вы дали мне все самое лучшее в жизни, и я вас очень люблю. Настоящая любовь помогает нам быть лучше, чувствовать жизнь в ярких красках. И самое главное в жизни каждого человека – ее не упустить. Как пришло то самое заветное сообщение от него. Привет, мулаточка, можно познакомиться? Ну а сейчас я прошу вас сделать друг другу свой первый супружеский подарок. Прошу скрепить ваш союз печатью поцелуя. Объявляю вас мужем и женой! Ура! Когда я впервые увидел тебя, это смех. Ты мне напомнила, по-моему, сразу всех. Кого я любил, с кем хотел быть вместе. Я стоял как вкопанный. У меня не было слов. Еле выговорил. Не подумай ничего плохого, но мы еще не расстались, а я уже хочу увидеть тебя снова. Я не могу надышаться запахом твоих волос. Ты можешь остаться? Честный вопрос. Первый поцелуй, на губах твое имя. Простые слова, но я гордился ими. Так много всего вокруг, но с тобой иначе. Мне не кажется, я чувствую, что ты для меня значишь. Засыпая, держались за руки сильно-сильно. Я боялся потерять тебя, такая красивая. Я не мог наслушаться, как ты дышишь. Мне ничего не нужно без тебя, слышишь? Ай, больно, ай, больно, ай. Дай мне нежность. Ай, больно, ай, больно. Мечтая наш путь к успеху. Наш день был долгим и наполнен смехом. Жили без времени, не думая о годах и минутах. Радовались, как дети, когда находили деньги в зимних куртках. Нам не нужна была слава и золотые карточки. Мы просто любили и светились, как лампочки. Ты как с другой планеты, ни на кого не похожа. Я говорю о тебе, а у меня мурашки по коже. Мы всегда оставались собой, чему я так рад. Мы простые ребята, а не Бонни и Клайд. Думаем друг о друге,
Радуемся, что живем, как невидимки, трещинки на лобовом. И если ты меня спросишь, есть ли у меня секреты, я скажу, что счастлив, потому что у меня есть ты. Мы всегда будем вместе. Послушай, мне ничего в этом мире без тебя не нужно.